Тапки раскиданы а, Ну что, ладно, всем привет, с вами Печенька, а, и это видео тур Извините за беспорядок, просто не лень было убираться. Ня, ёлочка сейчас ей в печу. Итак, смотрим. Раз, два, три, ёлочка гори. <г government> <kazoo> на самом деле я просто ее включила в газет. И вот что это моя комната, она такая не у меня тут все есть, и это моя пепс, конечно. И вот что это моя подушка расхитна. В общем, у меня тут есть мешки, Гриша, и елочка, и тут книжечка лежит А у меня тут на ямочке игрушки, и раскиданы все на моей кровати. Это мой стол, где я работаю. На моем компьютере все есть очень много чего, что я покажу вам потом. -я! я сейчас включилась из моих нежном стуле. Вот что они сейчас на не об этом. Вот здесь игрушки. Они снова раскиданы, потому что они постоянно падают оттуда и все. А это рюкзаки из школы. Это мой новый стульчик, он обычный, крутится черный. И обычные ручки, вообще непонятно, когда они установлены. А, следующие это мои колонки, Ты их плечони, и они тупо бум-бум-бум-бум. Это мой компьютер, где я, я, работаю, играю и все такое. Это мой няшный дочек, какой-то который самый няшный в мире. Это я сейчас умер. Вот тут у меня лежат всякие штуки и все такое. Еще мой самый любимый шарик это вот этот. Это не даже не шарик, это такой, э, как сказать, сапожок. Да. Э, у меня здесь два мешочка, вот и вот. Потом вот это мой самый любимый ой, объект, где я включаю свой компьютер. Конечно, у меня черный э, этот, ну не знаю как он называется. В общем, где я включаю компьютер, там у меня черный, поэтому он тут не видно. А вот что у меня такой столик и здесь должен повесить вторую эту. Это мой тупой телевизор, где должен стоять плазменный, а эти штуки повесить вот так. Так. А... В общем, да, меня сейчас сделать что-то необычное. И вот здесь у меня стикеры висят, пока у меня их два, но они их уже пара снимают, потому что новый пришел. Это мой нижний штук. А тут у меня все такое, резинки и все самое нежное. Вот а, здесь моя конфетка, которую я делала сто лет назад, но я не видела. И как бы тут у меня лежат собачки. Сейчас а, я их не могу показать, так как они ушли гулять с мамой и все такое. О, это, это моя нежная комната. Да. А, поп, поп. Да, конечно, тут совсем не убрано, э, все <laughs> не идеально, все ужасно и вообще сниматься было нечего, потому что комнатка у меня маленькая и да. Вот еще хотела вам сказать, что я всегда освобождаю это место, чтобы положить планшет. Не -не -не -не. <laughs> Ладно. А что ж, мы выходим из моей комнаты, закрываем дверь. И всем пока. Мы заканчиваем на таком моменте. Всем пока.